4 декабря 2015 года следователям следственного отдела Кривородского отдела полиции были внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований по части 4 статьи 358, что предусматривает подделка документов. Были собраны материалы о том, что на протяжении 2015 года, с начала 2015 года, на территорию Днепропетровской области, в частности, именно на территорию Кривого Рога, были везены ряд автомобилей престижных марок. Это автомобили Мерседеса С-класса. Автомобили были везены с территории, там, где проводится антитеррористическая операция. Автомобили завозились с автономной республики Крым. И, как позже оказалось, один автомобиль, одно транспортное средство было ввезено через государственную границу на территории Венгрии был совершен угон незаконного завладения данного автомобиля «Мерседес». По базе данных «Интерпол», «Интерпол» это подтвердил. То же самое был завезен на территории Украины. Данное транспортное средство незаконным способом на протяжении последних месяцев ставились на учет на территории именно Кривого Рога. Сима была следующая, когда они заезжали сюда, под ней делали специально изготавливались дублирующие так называемые поддельные документы, потом через вторые, через третьи руки перепродавались. Когда шел процесс постановки снятия с учета автомобиля, под это транспортное средство выдавалась уже законная справка счет. Когда начали опрашивать людей, которые проходили по материалам проверки, которые якобы приобретали транспортное средство. Граждане говорят, мы вообще никакое транспортное средство не покупали, первый раз об этом слышим, и некоторые граждане даже на территории Кривого Рога не было. Мало того, по национальной базе Украины система НаиС, национальная автомобильная, автомобильная информационно-поисковая система НаиС, был произведен запрос и по вин кодам данных автомобилей было установлено, что данные транспортные средства, данные автомобили с данными винкодами кодами вообще территории Украины не пересекали. Естественно, это образовалась такая целая система, целая схема легализации данных автомобилей престижных марок на территории Кривого Рога. В процессе проведения мероприятий значит, были следственным э, судьей были выдана ухвала суду о проведении обыска. В процессе проведения обыска на территории Кривого Рога было изъято 5 автомобилей. Они расположены на площадках хранения полицейских подразделений. Четыре автомобиля находятся в Криворусском отделе полиции. Одно транспортное средство находится на территории Саксаганского отделения полиции. Данные транспортные средства в процессе обыска, они приобщены как вещественные доказательства были изъяты. На момент изъятия у них данных автомобилей не было никаких регистрационных документов. Поэтому их принудительно с помощью автососа сюда привезли и поместили на площадку. После того, когда данные автомобили были помещены на площадку, судьей Центрального городского района, так как материал находится в проваджении производства, именно Центрального городского района находился, было принято решение на данное транспортное средство наложить арест. После того, как на данное транспортное средство, которое были признаны вещественными доказательствами, был наложен арест, из числа граждан, которые в этой преступной схеме были задействованы, Начали искать возможные незаконные пути для того, чтобы выйти на представителя руководства следственного аппарата и предложить определенные условия, заинтересовать руководителей следственного подразделения, для того, чтобы в первую очередь возвратить данное транспортное средство и закрыть уголовное дело. В июле месяце к начальнику следственного отдела Криворусского отдела полиции обратился некий гражданин и предложил встретиться, на что наш сотрудник согласился. И при встрече ему было обусловлено, объявлено о том, что обещает определенную вынагороду, как он сказал, для того, чтобы уголовное дело было закрыто. И затем данные автомобили, которые находятся здесь под ответственным хранением у нас на площадке, были возвращены. Это было около 22 часов вечера. На следующий день руководитель следственного подразделения, Написав, мне з рапортом о том, що у нього був такой факт, ему было предложено. После этого были собраны материалы, було рапорт І в той же день матеріали були направлені в прокуратуру. Після того, коли матеріали зазначені надійшли до Кривої місцевої прокуратури номер 3 нам було прийнято рішення про внесення відомості до єдиного ресурсу до розслідувань за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. За фактом пропозиції службової особі надати їй неправомірну вигоду за вчинення чи не вчинення службової особи в інтересах того, хто пропонує, обіцяє, чи надає таку вигоду з використанням наданої влади чи службового становища, якщо неправомірна вигода, надається службовій особі, яка займає відповідальне становище. В нашому випадку це був заступник начальника Крилівського відділу поліції, начальник слідчого відділу. Подальшому з метою документування зазначеного факту нами е е е процесуальним керівником було е проведено певні е слідчі дії в рамках досудового розслідування, звернено до поліційного суду для проведення негласного слідчі розковідій дій для документування зазначеного факту. Е е було декілька зустрічей нашого е фігуранта з. Е е начальником слідчого відділу. Та вчора було задокументовано передачу частини від обіцяної неправомірної вигоди. Дану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. На даний час проводяться певні слідчі дії для подальшого досудового розслідування.